Audi Q7 2014 года из США. Как же она появилась в Киеве и уже ездит в потоке автомобилей? Все начинается с технической задачи, которую ставит заказчик. Выбирается лот, детально проверяется. Кстати, Carfax мы делаем всегда бесплатно. Потом просчитываются все расходы и принимается решение участвовать в аукционе, делать ставки. Правильный подбор автомобиля – главная задача и обширная тема для разговоров. Здесь мы хотим вам показать уже финальный результат. А именно автомобиль, заказ, выполненный под ключ. Клиент забирает проверенную, отхимчищенную и отполированную машину, полностью готовую к постановке на учет и к эксплуатации. Внутри интереснее. Здесь память сидений и кнопка включения датчика слепых зон, акустика от Bose. Крутая вещь, ведь звук это то, чем пользуешься постоянно. Руль также привязан к памяти сидений. Несмотря на то, что авто из солнечной Калифорнии, подогрев руля и сидений, включая задние, здесь есть. Если обратили внимание, то на приборной панели одометр отображается в километрах. Машина имеет множество настроек. Все они совершаются с помощью джойстика на центральной консоли. Вы с легкостью переключите любые показатели на удобные вам единицы измерения. Климат-контроль на 4 зоны, управление подогревом и главный экран выполнены в сдержанном немецком дизайне. Приятно, что бардачок открывается по-особенному. Это придает люксовости. И там кабель Lightning и AUX может пригодиться в любой неожиданный момент. В машине продвинутая система камер и датчиков. Они используются не только для парковки. Выезжая на перекресток с плохим обзором, вы можете включить изображение с боковых камер, расположенных в крайних точках, спереди и сзади. Вы увидите ситуацию на дороге раньше. Я пользовался. Мне понравилось. Мертвые зоны тоже под присмотром. Давайте переместимся на задний диван. Управление климатом и 6 уровнями подогрева задних сидений. Но это не лучшее, что досталось пассажирам. Самое крутое – огромная панорамная крыша. И если вам мало панорамы, то здесь есть еще один люк. Управлять 2 люками можно с кнопок над задними сиденьями, так же, как и с водительского места. Но кнопка блокировки, если что, есть. Этот люк рассчитан на пассажиров 3-го ряда. Места тут мало, но если у вас будет необходимость посадить 7 взрослых, то подвинув 2-й ряд вперед, вы получите такую возможность. Сиденья легко складываются интуитивно, все делается одной рукой. О удобстве багажника говорить не приходится. Огромное пространство, ровный пол и дверь с электроприводом. Буквально через полчаса наш клиент, владелец авто, уедет на полностью подготовленном автомобиле. Мы организовали каждый этап удобно для заказчика и довели работу до конца. Именно это называется под ключ от команды M-Cars Delivery.